Да. Что я хочу сказать, дорогие коллеги? Я хочу сказать, что врачи в Украине понимают, что пациентов с ВИЧ-инфекцией необходимо лечить. Мы очень долго жили в ситуации, и сейчас, к сожалению, продолжаем жить, когда мы бессильны, потому что нет лекарств. Я хотела бы сказать, что мы готовы больше работать для того, чтобы все люди, которые страдают от СПИДа, которые инфицированы ВИЧ, получили лечение. И не так уж много и надо для этого. Есть, для этого есть лекарства. Казалось бы, все просто. Все очень просто. Есть лекарства, которые помогут сохранить жизнь, которые предотвратят смерть. Надо предоставить эти лекарства тем, которым они нужны. Всем, которым они нужны. Кроме того, понятно, что терапия предотвращает инфицирование других людей. И мне кажется, что есть, да, кроме того, еще есть и государственная программа противодействия ВИЧ-инфекции СПИДу, которая должна финансироваться в полном объеме, если есть осознание, что на самом деле люди, живущие с ВИЧ, должны продолжать жизнь и в Украине нужно остановить эпидемию. И возможно остановить эпидемию. Мне кажется, очень важно, чтобы на центральном уровне э, стало понятно в государстве Украина, что важно не только просить международную помощь, а важно выполнять обязательства государства перед своим народом и перед международным сообществом.